Я думаю, хороший мяч был, достаточно моментов. Мы выиграли первый тайм и надеюсь, что на вторую игру также настроимся, как и сегодня. Важен результат. Вы видели, сегодня мы сделали ротацию состава. Все-таки не просто одним составом играть в трех турнирах. И я рад, что ребята, которые вышли сегодня, отработали достойно. Домотивировать несложно, особенно Битау. И это защитник, который может сыграть на многих позициях. Сегодня понадобилась эта позиция. Он сыграл, я думаю, достойно. Да, мы его заменили, потому что ну, это первая игра его за достаточно долгий период. Он играл на сборах. Конечно, силы не безграничны. И в конце он немножко подустал. И я рад, что те футболисты, которые вышли, достойно заменили и внесли в игру действительно еще больше азарт. По поводу к очереди. У ну, Жени не... К сожалению, рецидив травмы. Сегодня он даже не прилетел, потому что на каждую тренировку выходит и постоянно сходит тренировки. Всегда что-то у него болит, и мы договорились, что нужно все залечить и потом здоровым выходить, играть и тренироваться. Все-таки Даниле дали отдохнуть, хотели дать еще отдохнуть Виде, но он сегодня отыграл целый матч, и я ему благодарен. Я думаю, что ничего не изменилось. Олег и раньше играл в этой позиции, нет никаких проблем, и он отработал и полузащитником, и защитником. Я не вижу, что что-то произошло сверхъестественное. Достаточно активно играла Заря, пропустив два мяча. Конечно, они пошли вперед и прессинговали. И не так просто на таком поле комбинировать. Я рад, что мы выдержали этот темп. Да, к сожалению, пропустили. Но, опять же, как я сказал, мы сыграли первый тайм. Я думаю, сыграли достойно. Еще, еще нас ждет ответная игра.